Сейчас вы лицезрите перед собой самого грибникового грибника из всех. Почему, знаете, в конце видео? Мы приехали в лес, муж с братом оторвались чуть вперед, но поначалу с добычей нам не везло. Мы нашли всего пару гнилых белых грибов, потом муж нашел поляну с клевером, где нарвал мне букетик, дал ягодок, потом муж, брат нашел уже лисички, белые грибы. Мы это все собрали в корзинку. Ну и внимание, что нашла я: поганку, муравейник и говорушки.